Первое, что я хочу сказать, под зданием СБУ жители Луганска и других городов Луганской области. Может быть там один, два, три гражданина с другого государства. Этих я не увидел. Если говорить о том, кто находится в здании и почему в этих людей арсенал и так далее, то здесь нужно задать вопрос. И э, четко, кто ответственен за то, что арсенал оружия в Луганске, который находился в здании СБУ, мало того, что тот, который был там, собрали со всей области э, за несколько дней до этого и фактически э, в нарушение устава, э, своих инструкций отдали людям, которые зашли в здание. Не было вооруженного захвата и так далее. То есть вот здесь нужно... Значит, спросить, вы говорите, что нет у этих зеленых человечек? Знаете, никто с оружием не захватывал. Да, э, были э, ну, люди, там, митингующие, которые ворвались. И почему Служба безопасности отдала арсенал, э, не защищая, это нужно спросить. Почему не вывезли арсенал и вооружили людей и подвергли опасности? Миллионы людей, которые живут в области. То есть, вот с этого надо начать. Давайте говорить о чем: координируется это с, с за границей или не координируется. Значит, наверное, случайно, случайности не происходит, если в Харькове, в Донецке, в Луганске это происходит одновременно. Но то, что наши э, люди ответственные, правоохранители, которые должны четко выполнять свои уставные э, э, обязанности, не выполняют их, это факт. Как разрешить проблему, вот увидев там вот все, туда нечего, уже поздно посылать туда спецназ, еще, то есть это только, э, ну извините меня, вот люди, не понимающие, не видящие ситуации там, военным, э, то есть вот каким-то спецподразделением Альфа или кем-то, проблему не разрешить. Я считаю, в Харьков нужно полететь к премьеру, встретиться с общественностью и с людьми. Турчинову я сегодня предложил, давайте сделаем выездное заседание парламента в Луганске, встретимся с депутатами областного районных советов, встретимся с хозяйственниками, с общественными организациями. Что люди требуют, вот чтобы вы понимали. Они говорят, введите русский язык вторым официальным. Они говорят, мы хотим провести референдум, нас никто не спрашивает. Почему мы вместе с президентскими выборами не можем провести всеукраинский референдум унитарная или федеративная республика? Почему мы не можем провести референдум, ядерный или безъядерный статус, Европейский союз или э, или мытный союз. И сняли все вопросы. Даже если в каком-то регионе набрали большинство, мы же говорим, вы же хотите федерацию, чтобы э, вас же тоже воспринимала другая часть Украины или, или нет. И мы сняли бы, то есть выбили бы аргументы для э, того, чтобы говорили, вот нас не слышат. Нужно в конце концов пойти на какие-то э, э, вот, переговоры. И, конечно же, вот в рамках этого всего предложить людям, которые, да, они нарушили закон, заняли э, здание СБУ, что в рамках вси, э, всего пакета нахождения компромисса мы тоже примем решение об амнистии для людей, которые совершили это преступление. Это форма развязать проблему, вот отправить спецназ погибнут, вы же понимаете, подготовленные даже те, кто задумывали, будут сидеть где-нибудь там в середине. Погибнут точно те, которые пришли из самых, так скажем, искренних побуждений. Даже те, которые хотят присоединиться к России или там референдум провести и так далее. То есть сейчас нужно решать проблему не в Киеве, ехать туда и находить компромисс.